Агніку для поповнення балансу магнію в організмі та для попередження дратівливості і стресу. Ї... Знову оборони вдарили по території Російської Федерації уражені важливі об'єкти. Сьогодні, 4 вересня, четвер традиційне воєнне звернення з військовим експертом Романом Світаном. Пане Романе, вітаю! Слава Україні! Героям слава! Бажаю всім дорогі! Перед тим, як розпочати е, зведення, хочу попросити кожного з вас підпишіться. Багато хто з вас дивиться і не підписується на цей youtube канал. Обов'язково поставте лайк, прокоментуйте і поділіться нашою розмовою. Це важливо, аби більша кількість українців знали і бачили, що відбувається в цій визвольній війні проти окупантів. Пане Романе, вчора били по РЛС в 40 кілометрах від Новоросійська. Тепер Ростовська область заявлено от удари. Знову вибили дві радіолокаційні станції. Чи щось це готується, чи йде підготовка до якихось сильніших ударів? Ну, однозначно идет попытка уменьшить плотность российской ПВО под разные задачи, начиная от общего уменьшения, так как россиянам приходится подтягивать в тот же, в тот же Крым, по тот же Новороссийск, прикрывать ростовское направление в том числе. То есть это как минимум попытка уменьшить общее количество зенитно-ракетных комплексов, локаторов РТВ, и общее направление видно, то есть выбиваем в основном направление в сторону Кавказа, с разных, с разных точек, то есть и с правого берега Днепра, и с левого берега, то есть с Запорожско-Донецкого направления, скорее всего, идут удары. Ростов, само собой, одно из основных направлений. Почему? Потому что ростовский железнодорожный узел – это один из основных узлов, через который идет основной трафик военной продукции россиян на восточный Запорожский фронтах. То есть важно, конечно, добираться до него, а так как зайти и отминусовать там ЖД-узел или тяговые подстанции или депо очень сложно, когда ПВО есть, большие потери, то сначала бьем по ПВУ, То есть идет общий накат на локацию. А почему на локацию? Потому что локатор сам по себе это излучающий механизм, который виден по разным, по разным позициям, виден в радиодиапазоне виден даже визуально, почему ваши локаторы всегда ставятся на возвышенности. То есть это и разведка непосредственно, конфиденты, партизаны работают, а ТЭШ хорошо работает по вычислению месторасположения локаторов. Причем там надо обязательно проводить мероприятия по доразведке, так как у россиян сейчас очень много макетов. Они специально выставляют большое количество макетов для того, чтобы принять на себя наши удары, потому там такой тройной как минимум должен быть контроль при доразведке, а дальше уже идет выполнение боевой задачи. Но то, что идет подготовка к использованию дальних средств поражения авиационных, либо ракет, либо большом количестве беспилотников, это видно за последний как минимум месяц. Вот можно сказать, с начала августа началась эта проработка. Российской ПВО в основном по направлению в сторону Кавказа, то есть направление Крым, направление Новороссийск, Сочи а на пол, вот удары были да, там военные объекты, естественно, есть и локация, и РТВ, радиотехнические войска противника развернуты. То есть, общий, общий накат понятия. Если в ближайшее время, допустим, продолжить такого рода работу, то это приведет в конце концов к возможности этого удара. Ну, посмотрим, то есть ждем. уже давно жопана Романо. Також є підтвердження удару по сухопутньому перетину з Запорізької області Херсонської області. Перепрошую, до Криму. А ми з вами про це говорили. Ось є армянськ в районі села Волошине діаметр цих ударів. Кажуть до 15 метрів, і знову ж таки кажуть, що це використовували фламенго. Але от я пригадую: тобто, удар є фактично, і бачимо, що приліт є, і це дуже серйозний. Але знову ж таки виникає питання про те, що ви казали, для чого використовувати ці ракети, якщо вони є на 150 кілометрів, якщо вони б'ють на 3000 кілометрів. Нет, тут дело в серийности. Если есть серийный экземпляр, о, о котором, говорят, что в серию поставили, так абсолютно нет никакой задачи бить под себя, сходить под себя называется. Если уже в серию поставили, значит предсерийные испытания уже прошли, и мы должны увидеть сейчас сотни этих ракет. Не десятки, а сотни, потому что серия дает возможность от, за, там, в течение там, двух-трех месяцев уже сотни ракет, по крайней мере, поставить на боевое дежурство, выполнить боевую задачу. А если бьют под себя, так это предсерийные испытания. Предсерийные испытания, вопросов нет, можно бить и под себя, то есть посмотреть на разгонные механизмы, систему удержания, навигации, ну и так далее, и тому подобное, и недалеко от линии фронта, чтобы увидеть результат этих предсерийных испытаний. Так вот здесь проблема, здесь нам кто-то просто на уши лапшу вешал, по поводу серийного производства фламенко. Предсерийные, да, вопросов нет. Тогда и 150 и по полигонам по своим даже бьют. А для того, чтобы, допустим, систему то есть полета, удержания в воздухе механизмами коррекции, так это тогда вообще могли там из-под Львова, ну, грубо, или там с Германии, по большому счету, или из Польши, запускать такого, это сейчас утрирую специально для понимания процесса, то есть это не, не с Херсона ее отправили, или она упала там на, в Армянске за сотню километров, нет. Это, скорее всего, если было предсерийное испытание, то по большому счету могли запускать эту ракету с глубин, с глубин тыловых Украины вплоть до наших стран, если бы они дали такую возможность. Потому Предсерийные, да, это, это возможность однозначно есть. Посмотрим, посмотрим по количеству и по дальности. Пока дальности не видно. Пока, мой, пока я еще не могу говорить о серийных испытаниях, зачем надо было в информационный поток это выкладывать. Это же называется, это такие несбывшиеся ожидания. Мы уже столько раз говорили, что потом не, не разочаровываться, не будем очаровываться. Пока не увидим удары за 3000 километров тонных боеприпасов, ну, 18 метров, да, это где-то тонна, это больше тонны. То, то есть, в принципе, как, как бычье по во воронке, ну там надо от грунтов смотреть по разным грунтам разные воронки, то это можно сказать, что это действительно могли быть в том числе и тонные боеприпасы. Тонкость сейчас у нас есть только, ну, из тех, которые есть в информационном потоке, только по Кауфлами. Анна Роман, також для мене стало так неочікувано. Я думав, що їх вже не використовують байрактар ТБ-2 відпрацював по тендрівській косі дуже якісно. От є кадри, як б'ють по десантному човну окупантів, які хотіли висадитись на тендрівську косу. Його рознищено, і особовий склад так так, також розтрощили. А невже байрактари досі ефективні в цій війні? Ну, байрактары вы правильно говорите, не используются вдоль линии фронта. Почему? Потому что ПВО плотная. То есть байрактар это очень легкая цель, очень легкая цель практически для любого э, зенитно-ракетного комплекса, тем более для истребителей, и, э, и как только попадает, а это это большой там большой на площади рассеивания, он хорошо виден на локаторах противника. В начале войны, в 22 году, мы их использовали в больших количествах. Почему? Потому что у россиян не было плотности ПВО. То есть не было развернуто фронтальное ПВО. Армейская где-то была, а фронтальной полной не было, и потому он используется довольно-таки неплохо. Потом мы их потеряли. Мы их потеряли десятки, когда россияне начали разворачивать ПВО уже фронтальную. Они их практически все сшибли они ушли в море, но над морем начали работать, в основном над морем, потому что там ПВО сложно, сложно развернуть. Но российские корабли, которые тоже, считайте, плавающие ЗРК, они также их начали валить. И мы потеряли еще и над морем Байрактары. Вот только после того, как отогнали российские корабли за Крым, то есть они ушли, на восточную часть акватории Черного моря. Только после этого опять Байрактары вышли и выполняют боевую задачу в основном над акваторией Черного моря. Это там, где нет российской ПВО или она не может достать на определенных дальностях. Тенравская коса, Кингбуская коса это одна из, одни из локаций, где могут применяться байрактары. Панормально. Роберт Броуді Мадіар продемонстрував, назвав це сімнадцять мист... миттєвостей серпня, 17 ударів по НПЗ. Ось цей прекрасний ролик. Він написав, що далі буде наразі в цьому місці в вересні ударів. Немає, але якщо підсумувати справді ці удари сильні, там 25%, відсотків, одна четверта нафтопоробних потужностей Росії знищена. Ну і сам до речі, МінФін Росії каже, що в них серйозні проблеми з нафтодоларами, тому що за останній місяць. В сравнении с прошлым уроком за аналогичный период, они потеряли 35% доходов. А мы с вами об этом какой год говорим? Это один единственный механизм победы на данном этапе в этой войне. В 22 году у нас были военные механизмы в чистом виде, можно было бы российскую армию размотать и выдавить по некоторым позициям. Не дали. Не в 22, не дали и в 23 это сделать. Там еще можно было именно в чистом виде военными методами. Уже в этом году. После того, как россияне запустили экономику на военной рейсе, поставили 24 на 7, все производят еще и Китай, Северной Кореи помогают. Победить Россию возможно единственным способом. Развалив Российскую империю. Развали. Развалить ее можно, естественно, уничтожая российскую нефтянку, то есть прекратив поток долларов в российскую казну. Треть, четверть, ну, от трех до четырех, треть, четверть доходов в российский бюджет дает именно нефтянка, нефтегазовая отрасль. И естественно, работа по нефтянке остановит этот поток и, в конце концов, во-первых, остановит движение российской армии, потому что армия без денег точно не, не будет двигаться нечем, не на чем и неким будет это раз. Второе, российские, входящие в Российскую Федерацию Республики, не получая из этих нефтедолларов определенные инвести... определенные вливания не начнут дрифовать уже в собственное плавание, то есть идут в свободное плавание. Вот этого надо добиваться, именно удары по НПЗ, удары по нефтянке, по нефтегазоперегонным механизмам приведут именно к этому, к развалу России, дальше к уничтожению российской армии, развалу российской армии. Броуди этим занимался всего лишь месяц. Вот его, его отчет, главное, чтобы это только был не финальный отчет за этот вот это, вот это плохо, почему неделю опять не бьем. А здесь очень важно бить именно постоянно, то есть для того, чтобы создать определенный эффект накопления проблемы, то есть для того, чтобы россияне начали глушить скважины. Некуда было девать нефть, они начнут глушить скважины. Заглушенная скважина не запускается в течение нескольких лет. По разным причинам, одна из которых внутренние там, физические процессы, вторая это санкционные, потому что надо запускать с новым оборудованием. Так вот, надо именно этого, этого добиваться. Не просто уничтожение НПЗ в каком-то временном диапазоне, а именно постоянно эффект, вызывая эффект накопления. И вот этот эффект накопления проблемы приведет к развалу российской экономики. Поэтому Броуди, конечно, молодец за август месяца, а за сентябрь еще так, так сказать нельзя. То есть, если еще несколько дней не будет ударов по НПЗ, тогда возникнет вопрос, а почему. то Что, что опять случилось? То есть, что могло, ну, как, что могло случиться? Политики могли руки связать уже и бру. Это еще раз повторюсь, пока это под вопросом, но за этим надо четко смотреть. Если в течение трех-четырех дней не будет ударов по НПЗ, ну тогда придется чехвостить и в броуди, в том числе вместе с остальными генералами, которые в начале этого года остановили удары по нефтянке и не арестовали тех, кто им дал эту команду. Нормальна активність ворога на запорізькому напрямку південному в районі роботиного всі ну, от вектори колишнього нашого контрнаступ 23 -го року. А спробували Росіяни застосувати техніку як наслідок, ось є кадри це до речі на Запоріжжі С-300. Також вдарили пан Романе ППО. А також колону техніки застосовували росіяни і розбили їм сім одиниць техніки, а також там з 30-40 окупантів. Використання техніки це те, що ви казали, нова хвиля від ворога. Да, это вторая волна, она уже практически вся развернулась до линии соприкосновения. Вторая волна это как раз э, с участием тех резервов, техники, в том числе, которые россияне накапливают в течение полугода. Э, топливо им обеспечили э, на, на наши офисные товарищи, так называемые, которые нам совсем не товарищи обеспечили лайтовые условия производства на российских НПЗ топлива. То есть техника есть, топливо есть, они будут двигаться. И эта, эта техника уже выходит на линию боевого соприкосновения. То есть они начали уже мотопехотные штурмы. То, о чем мы с вами говорили, вот оно сейчас есть. Где-то месяца-полтора-два они могут. В принципе, то количество техники, которое они скопили и перебросили на линию боевого соприкосновения, будут где-то использовать. То есть где-то месяца полтора-два будут серьезные штурмы вдоль всей, восточной, всей линии Восточного фронта от Васильевки до Купинска. То, о чем мы с вами говорили за последние как минимум 3-4 месяца. Основное направление российского удара ни Сумы, ни Харьков, ни Херсон, а именно Восточный фронт. Почему? Потому что им надо расширить сухопутный коридор, значит, это Запорожье и западная часть, юго-западная часть Донецкой области. Вторая задача у них появилась недавно, буквально там месяц-полтора назад, это полное отсутствие воды на Донбассе. Потому они будут биться сейчас, ломиться в Славянск со всех сторон, со стороны Лимана, со стороны Сиверска, со стороны Константиновки, хотели еще и со стороны Доброполья, Будут ломиться на Славянс для того, чтобы получить доступ к началу водовода Северский Донец Донбасс. То есть вот эта вот эта проблема у нас в ближайшие полтора-два месяца она будет, она сейчас не, не уменьшается. Вот не слушайте того, кто там рассказывает, что выдохлось летнее наступление, что там они не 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 выполнили ничего, не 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 сделали, да все они сделали, не подготовили э, по позиции, э, тактические позиции для второй волны для создания оперативного давление где-то в каком-то месте оперативного прорыва, как минимум. Хотя, исходя из тех задач, которые стратегических у них сейчас стоит, стоят, исходя из их возможностей, у них оперативный прорыв даже уже и не нужен. Они будут просто выдавливать наши войска, допустим, с Покровска, окружая его, будут выдавливать с Константиновки, выходя, допустим, с Часовьяра на Дружковку, подойдут к Славянску, Краматорску и дружковки, сразу к этой агломерации, опять же, давя на Купинс, давя на Лиман. Естественно, на север Сербянского лесничества оттуда движение идет, на Ямполь сейчас довольно-таки серьезное движение идет. То, о чем мы с вами говорили, вторая волна подошла, вот они, они будут работать сентябрь, октябрь месяц, нам надо усиливать направление, восточное направление усиливать, разными механизмами, вернее, их только два этих механизма. Первый – это резервы, которые у Сынского Должны быть, они однозначно должны быть, хотя бы 10%, грубо 10-15 бригад должны быть в резерве, их надо перебрасывать на Восточный фронт, чтобы не допустить этого выдавливания. Ну и второе, это постановка в строй достаточного количества личного состава из правоохранителей. Вариантов у нас третьего просто не существует. Пане Романе, в ОСУ, які на східному напрямку, повідомили, що Росії росіяни окупанти за час наступальних дій втратили 60 тисяч. Чи це є високі втрати? Ну це серйозні, Да, це серйозні потери, однозначно і для Росіян. Так це це, це точно, особливо на одному напрямку. но э, это все-таки цифры я бы так сказал да они вроде абсолютные но если взять как относительную цифру для российской российского общества ну они их не замечают это надо четко понимать то есть особенно пока работает механизм рекрутинга то есть пока в армию идут сами пока российское общество никак не реагирует на эти потери хоть все которые стали да вот сейчас полмиллиона э, российское общество не отреагирует на это, потому что сами пошли за длинным рублем, их же также и воспринимают. Пошли подзаработать денег на убийстве, ну, сами погибли, ну и все. Проблем никаких нет. То есть обратной реакции однозначно не будет. А почему именно так происходит? Потому что рекрутинг работает, то есть мотивация финансовая очень серьезная. Естественно, в очереди стоят все эти призывные пункты, там идет определенный отбор по некоторым позициям. И пока будут, пока будут покупать россияне этих рекрутов, пока проблемы в больших потерях не будет никакой. Для того, чтобы создались проблемы, это надо запустить механизм принудительной мобилизации в России. А это только после того, как мы уничтожим российскую НПЗ. Если уничтожим, тут же в, этот, в этом весь вопрос. Если, если Мадяру сейчас по рукам настучат, и он больше не будет бить по НПЗ, ну тогда не уничтожим, тогда эти все потери не будут до лампочки россиян. Пане Романе, європейські змі повідомляють, що Орбан і Фіцо готові, я так розумію, продовжити кожного року. Вони продовжують санкції проти Росії. Мова напевно не про нові, а про те, що вони не блокували ті санкції. Існуючі. Вони торгуються і кажуть європейські змі, що Орбан і Фіцо пропонують європейському союзу зняти санкції з шести олігархів російських. А натомість вони вдалі блокуватимуть не блокуватимуть санкції. От що з ними робити, як з ними працювати? Вони ж не перший і не останній раз намагаються запхати палки в колеса європейців. Ну да, якщо посмотрите на фамілії цих росіян, так називаємо, то можна сказати, що прямо росіянин на росіяні, ні росіянам нім росіянам допомагають. Пане романе видання Телеграф проаналізувало, що в 23-24 роках Китай надавав і на передавав Росії детали до БПЛА на 47 мільйонів фунтів стерлінгів. Мова там йде про двигуни, мікрочіпи, камери та вуглецеве волокно та інші деталі. Ці компоненти, які мають вирішальне значення для війни Росії проти України, поставляються майже 100 китайськими компаніями. Ну так и есть, мы с вами тоже об этом четвертый год говорим. Ну было понятно, кто толканул Россию на Европу. После, по-моему, 5 февраля это все было, приехал Путин от Си Цзиньпиня и попер, готовиться захватывать часть Европы через Украину. То есть волшебный пендель получил от Си Цзиньпиня в 22 году Путин и его понесло. Это бешеное, Естественно, эту бешеную когда начали избивать, а ее начали избивать и в 2022 году били, и в 2023 году били. Естественно, пришлось хозяину Сидзиньпинью начать ее прикрывать. Механизм прикрытия финансовый в чистом виде то есть закупка углеводородки российской напитывание россиян определенным финансовым бюджетом. Естественно, поставка непосредственно участие это поставка узловых агрегатов для производства крупноузловой сборки средств поражения российских, ну мы за Иране уже миллиарды раз говорили, не шахеды это, это Иране китайские уже второй год, это как минимум. Шахеды начались, Иран вначале толкнул тему, с которой они еще до, до широкомасштабного вторжения договорились, договоры были до 22 года, еще подключены, по, за, они поставили по, по этим договорам э, шахеды, и это реальные были шахеды. А потом, когда запустили производство в Алабуге, а потом и в Ижевске, это чистом виде китайская герань, герань-2, герань-3 под э, российским э, брендом. Вот и все. То есть вот, вот сейчас идут, идут докаты э, информации, то есть уже подтверждение этой информации ее дают практически все информационные агентства и разведки мира, что это непосредственное участие Китая, особенно через, особенно через Герань. В основном массовое производство Герани лежит на, на плечах Китая. Пане Романе, як завжди, дякую вам за це зведення. Нашим глядачам нагадаю сьогодні 4 вересня. 4, Обов'язково підпишіться, прокоментуйте, залиште свої враження, зауваження, побажання, запитання. Тисніть лайк і, звичайно ж, діліться нашим щоденним воєнним згаданням. Звати мене Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО. Де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕП. у темні часи? Добре видно світлих людей, тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому, і це ви наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.